Хочу зараз трошки відійти від цієї теми з вами поговорити як з політиком. І ви, яке бачите, розв'язання тієї ситуації, яка склалася? як ви відчуваєте, вона може розв'язатися? Ну, от я зараз слышу о тому, що в особливо в сетях, в інтернетах і умні, умніші журналісти і політологи говорять, що от, так не можна, ви тільки стоїте, і нічого не происходит, і Майдан піде на спад, і люди встануть, і люди вже устали, люди вже, встали, і люди вже да, все це так, Люди устали і, і хотіли б, щоб все вийшло. Немедленно и сразу, но и мы с вами видим каждый день, что структура Майдана такова, что это образование не, не мимолетное, это не короткий митинг, не короткая эмоция, это глубокое, глубокое действие, словно на глубоких эмоциях, мы об этом говорили уже в этой программе, то есть то, что произошло не есть случайность и есть короткий эпизод. Це глубинное действие, которое требует глубинного ответа. Ну і воно майдан, це ніби як верхівка айсберга, така з моєї точки зору. Тому що цей Майдан має коріння в цілу Україну. І ці люди від'їжджають, приїжджають, сім'ї, змінюють члени сім'ї. Кожен вважає для себе за честь і за громадянський обов'язок приїхати і побути на Майдані. Іменно так. Поэтому рішення здесь може не... Это не, Это не може бути рішення на рівні там Ах, міністр 8 пішов в відставку. Все, розійшлися, спасибо, до свидания. Ні. То есть должны быть концептуальные изменения, потому что нынешняя власть а, показала, что не подходит для этой страны. Но вопрос не в самой власти, а вопрос в принципах, которые эту власть исповедует. Следовательно, нужно поменять систему и принципы. Насколько это реально? И они до этого готовы? Чи нам сил? Когда мы говорим о протесте, который у нас мирный, и мы в этом постоянно настаиваем, и вы, и я, и наши коллеги, то, на мой взгляд... Это процесс, который будет проходить некоторое время. И мы должны э, тоже и за это заплатить, и своей энергией, и своим и своим временем. С тем, чтобы э, это было основательно, раз и навсегда, фундаментально. И европейские ценности у нас не столько декларировались, сколько исполнялись. Но, тем не менее, я думаю, что это займет несколько дней, недель. Э, также, может быть, некомфортно, как и нам, еще более некомфортно в таких революционных условиях. И неустроенный быт у людей, и эмоции перегорают, и не спим мы с вами очень много, да, то есть это все накапливается, но власть находится в значительно более э, таком неуравновешенном состоянии. Это и опасно, и это говорит о том, что э, власть и нынешний режим настолько слаб, что готов уступить. Чему он уступит? Ни изощренности политиков, ни силовому давлению, ни захвата правительства. Он уступит вообще абсолютно непоколебимой, несгибаемой воле которую невозможно перешибить. Вот такую волю, как только мы демонстрируем, а мы ее демонстрируем. Вы не видели на улицах Киева в прошлое воскресенье никакой милиции. Была Супрой. великолепная погода, ноль милиции, ноль тетушек И 800 тысяч людей. И огромное количество людей. Э Эти люди решают все. То есть, поэтому не спрашивайте меня, какой у меня есть план. И у меня, у вас, и у нашей фракции, и у нашей партии есть план, как действовать. Да? который, может быть, иногда не публичен и, и не нужно, чтобы он был публичен. Вопрос в том, чтобы, когда собирается вот эта масса людей, одухотворенная таким посылом и идеей, она знает план лучше всех.